Плата управления КВМ 2188Б в сборе с панелью управления. Клет снять не получится, потому что она очень хорошо привязана в коробке для безопасной транспортировки. По размерам 80 сантиметров она в длину, шириной порядка 9 сантиметров, высота 6 сантиметров. В комплекте с платой управления идет инструкция на разных языках, в том числе включая русский. Значит, логистическая информация по габаритам упаковки. Вес общий порядка 1,5 килограмм. 1,5 килограмма. Общий габарит 92 сантиметра на 18 на 19 сантиметров.